И всем привет! С вами я, Арсен. И сегодня мы будем делать космический магазинчик, мороженки и космический магазин. То есть космический корабль. Все, пойдем его делать. Это взлетание нашего корабля, на котором мы сейчас находимся. Вау, нас трясет. Так, ну мы пока подождем.
Дизлайк. Дизлайк.
заодно мы доделаем магазинчик. И всем пока-пока. С вами была я тут.